Всем здорово, народ! Продолжаем с вами играть в Deadlock, невероятно прогрессировать и наигрывать каточки. Сегодня у нас снова Селеста. Как по мне, невероятно кайфовый персонаж. Она мне зашла прям буквально на 10 из 10. Супер комфортная, стильная, играется достаточно просто. У меня на ней наиграно 9 каток и 8 побед на данный момент присутствует, что не может не радовать. Либо мне подкручивают, либо действительно в персонаже что-то есть. Но она явно не самый последний перс по мете. Это прям гарант. 100% за нее можно отыгрывать с кайфом. По кнопкам, по способностям все достаточно так же у нас просто. Первый спелл кастуется практически в упор. Если вы задеваете противников, у вас появляется вампиризм за счет спиритического урона, за счет вашей магии. Второй спелл — это щит, который блокирует депосы. Если его вам ломают, он взрывается, нанося урон и накладывая немоту на ближайших противничков. Третий спелл — это такие многозарядные возможности для того, чтобы дамажить, соответственно, и настакивать себе еще дополнительный также спиритический урон. Но сейчас можно видеть, что вот слева от моего хп 3, и вот теперь стало 4 стака после попадания по хейзе. Соответственно, у меня сейчас 4 стака, увеличивающие мой спиритический депос. Каждый стак, по-моему, 25 секунд висит. Ну и, соответственно, обновление стаков обновляет полностью все наложенные эффекты. Ульта — это ультимейт Лича из доты. То есть вы кидаете в противника, он начинает отскакивать и вот просто постоянно баунсит между противниками, если они находятся достаточно рядом. После того, как у вас прокачивается щит в максималку, также ульта начинает еще и от вас тоже отскакивать. Так что можно, допустим, если будете один на один с противником сражаться, накинуть на него ульту, нажать щит на себя, подойти к нему в упор, и она, кстати, соответственно, будет скакать между вами и противником вашим. Стадию лайнинга решил здесь немножко подскипать, потому что у меня был слишком пассивный тиммейт, вот просто супер пассивничий, поэтому мы противников как бы гатили, но... Сейчас, подожди, файтик закончится. Ультимейтом продамажил, ультимейтом добил. Вот, по сути, кстати, даже хорошо, что у меня сейчас тиммейт во время моего килла был не на лайне, он улетел на базу, и я получил соло души, то есть соло опыт и соло деньги за данный фраг. Соответственно, много заработал. У меня сейчас 11 тысяч нетворс, это, по сути, топ-1 нетворс карты, да, прямо сейчас. Но из-за того, что мой тиммейт стоял рядом со мной, у него тоже все неплохо, но как только, естественно, он остался в соло, он погибает, да, вот он погиб и отдал тот же нетворс вражеской альтушки, у которой сейчас тоже по итогу стало 11 тысяч депоса. Но ничего, бывает, игра как раз-таки будет поинтереснее за счет этого всего. А вот так вот. Соответственно, да, немножко подскипал лайнинг, потому что он был достаточно такой пассивный. И уже переходим, к такому, не то что мидгейму, всего лишь 13-я минута, но в любом случае справа вышку мы уже сломали. Опа, немножечко мувмента вам на экраны, соответственно. И еще больше мувмента. Ну, да, понятное дело, это все у нас наживное. И наигрываемое. Но, по крайней мере, лучше, чем было в первой катке, согласись? Ну, понятное дело. Загуляли как будто бы здесь противнички. Можно подубить снова хейзу. Кнопки пошли. Щиток накинул. Дэши все использую. Третий спелл, который тоже настакивается, использую. Уже 4 стака увеличивающих нам спиритический депос есть. Тычка с милишки. Боже, гаддем, еще тычка с милишки. Противник не блокает. И добиваем автоатаками. Ну, красиво. Красиво, скажи. Вообще прекрасно. То есть загуляли противники, слишком глубоко зашли. Ну и практически соло мы здесь их изничтожаем. Да, понятное дело, нам тиммейты чуть помогали, но как будто бы 90% депоса здесь именно от меня по ним залетело. И это при том, что у меня еще не было ульты. Прикинь, как быстро они развалились, если бы ультимейт также у нас был не на КД. Учитывая, что я прикупил себе еще шмотку, которая вот у меня сейчас на кьюшку расположена, это нам позволяет дополнительно не замораживать, а замедлять передвижение врагов, которые вокруг нас в радиусе достаточно близком находятся. Естественно, тоже нам сейчас это помогло, чтобы мы хейзу быстренько загасили. Достаточно долгий маршрут, конечно, у меня здесь был выбран на передвижение и на доставку вазы этой урны. Но, опять же, видишь, я особо не шарю за маршруты. Там в идеале как-то по 8 воздухозаборникам передвигаться. Но мы пока маршруты не изучали. Поэтому так вот, на своих двоих, тупо ножками. Следим за лайнами, некому больше дефать зеленую, соответственно, точку, зеленую линию. Для нас, опять же, как бы ничего плохого в том, что мы фармим дополнительные души, нет. Возможно, даже хорошо. Просто слишком глубоко, как бы, видишь, уже крипы заходят практически под наш Т2, под нашего Волкера, да, если он так называется, если ничего не путаю. И оставлять это дело без внимания просто нельзя.
Поэтому немножко, соответственно, отпушили все это дело, пока крипы под вышкой. Можно было бы, конечно, остаться и доломать еще один табр. И вот, кстати, вот да, я именно такое решение и принимаю. Потому что, да, с одной стороны, хочется еще одну урну принести. Я не знаю, тиммейтам моим тоже максимально пофиг и на урну, и врагам пофиг на урну. Ну, такая катка. Ну, а сломать тавр, как бы, это всегда выгоднее. Именно с точки зрения макроигры. И вот после всего вот этого, когда вы уже сходили на базу, закупились полностью на все свои души, что заработали, можно прийти на тимфайт, который сейчас, кстати, и происходит. Мы просто нажимаем W в противников, ломаем позиционку, вижу, что загуляла вражеская волчица. Нажимаю, опять же, все свои кнопки, ультимейт нажал. В меня скинули вообще все, что было в арсенале у вражеской команды. Мы, естественно, это все переживаем, потому что у нас есть еще и щиток, и вампиризма немножко, соответственно. И по итогу, смотри, получилось так, что, во-первых, я сломал позиционку противникам, потом нажал в них все свои самые важные дамажные кнопки, соответственно, и впитал еще все дерьмо, которое у них было, ну, практически все. По итогу, никто не умер из моей тимы, а противники потерпели просто фиаско, и этот файт, ну, по факту, на 70-80% был именно из-за моего большого нетворса выигран. Это было приятно. Ну и, соответственно, после того, как файт закончился, мы снова возвращаемся на лайн, снова толкаем крипов, фармим это все дело, и вообще ни на секунду, в идеале, конечно, ваш геймплей не должен просаживаться. То есть каждое ваше движение, каждая секунда, каждое действие должно быть импактовым. То есть вы либо фармите, либо пушите, соответственно, и параллельно фарме, либо сражаетесь выгодно для вашей команды, либо забираете Рошана и так далее. Игра про эффективность, короче, да. Последний раз подскипаю. Сейчас уже нон-стоп файты пойдут, потому что будем уже пытаться завершать эту катку, давить противников максимально на базе, пушить и все в этом роде. И вот несмотря на то, что мы как будто бы все хорошо делали в нашем старте игры, неприятный момент — это ливер в тиме, соответственно. Котенок покинул матчи, союзный. И дальше мы будем играть уже в меньшинстве, в пятером. По-моему, так до конца матча он не подключится. Здесь я уже не уверен, я не помню, но да, как будто бы 5-6 мы будем дальше играть. Но ничего. Преимущество по нетворсу есть у нашей тимки, и как раз-таки за этот счет мы должны уже здесь заканчивать. В идеале. Пошла ульта, и вот казалось бы, да, с одной стороны, что вот она, конечно, продамажила противников, но никого не убьет. Из-за того, что они пытаются отступать, и вот видишь, где-то вместе встали, просто по итогу умирает два противника, они просто застакались под ультимейт и откисли. Ну, это, конечно, они, видимо, как-то не доиграли, я уж не понимаю, почему им так в голову взбрело. Под ульту Лича вместе застакаться. Нас это не волнует. Главное, что они просто откислят на ультимейта вдвоем. И при том еще мы продамажили третьего, соответственно, вражину. Это невероятно вкусно. Пушит, конечно, данный персонаж так себе. Вот именно депаса по постройкам у нас, ну, не то, что нет, но, конечно, меньше гораздо, чем любого другого героя, который вы там адекватно стычек накидывает. Это да. Можно, конечно, и Селесту собирать в урон с руки. Есть такие билды достаточно интересные, потому что там появляются шмотки, которые вам, во-первых, ускоряют скорость полета снарядов. Потом есть шмотки, которые ускоряют вам саму автоатаку. КДшку там можно максимально быстро сбрасывать, даже моментально, опять же. Ну и все вот это вот связанное. Но в данной игре, соответственно, и в принципе, наверное, более выгодный билд — это именно через магию на ней собираться, потому что ну, это эффективнее гораздо, да, чем играть через руку на Селесте. Показываю, значит, вам, что может данный персонаж в узких пространствах, если противники вот такую позиционку отвратительную занимают. Соответственно, Хейза плюс мина. Просто кидаем одну кнопочку, буквально ультимейт, под двумя всего лишь стаками на разогнанный спиритический урон, и просто, ну, заставляем противника ретироваться, потому что если бы они остались вдвоем, они бы там оба откисли. Ну, а так, по сути, мы одного из них забрали. Мина просто улетела на даше, и дальше уже просто по лавинным таким движением нафидили пацанчики. Но я не знаю, против нее невозможно сражаться, когда, да, замкнутое пространство, только одни игроки вражеские, именно персонажи без крипов там и так далее. Ульта прыгает только, соответственно, по героям. Это для них просто похороны. Тупо невозможно такой депас пережить. Ну, а еще, учитывая их ситуацию, когда нетворс у меня 31 тысяча, а у них там вот в среднем по 20, допустим. Депаса слишком много. Почейзим дальше вампиршу. Дэши у нее закончились. Ну и как будто бы, если у нее больше не будет эскейпов, то сейчас мы ее должны... Нет, не добежим забирать, окей. Неприятно из-за того, что она, конечно, по таверу убегала. У меня не было щита, поэтому остаться я не мог. И ультимейта тоже не было, соответственно, чтобы ее как-то именно добить до конечной. Ладно, немножечко подотступим. 9500 душ имеется, нужно закупиться, чтобы еще больше доминацию показывать. Да, будем доминировать за счет денег.
купим себе победу. Let's go. Прилетели, значит, по итогу. Спустя несколько соло-киллов и еще немножечко фарма к вражинам на базу. Ломаем уже им святилище. Ну, естественно, они огрызаются. И вот как раз-таки эти моменты я вам сейчас протранслирую, как здесь их попытки огрызнуться проходили. Откдэшивается ульта идеально как раз-таки сейчас для момента, чтобы ее туда выкинуть. Я просто вот жду, чтобы мне еще и щиток откатился. Чтобы ульта прыгала не только между врагами, но еще и между мной и ими. Получается у нас по итогу... Да, 2 килла. Практически еще убили. А, подожди, 3 килла? Нет, 2 килла, да, по итогу получилось из-за того, что у нас волчица превратилась в волка. Соответственно, не захилилась. Так бы минус 3 сделали. Но почему-то у нее агрессия захлестнула. Да, заселила глаза, и ярость просто ее невероятная. Не смогла она ее удержать. Поэтому полетела вперед и также отправилась к працам. Девочка-вампирша, мина. Здесь на 2 дэшах улетать все на базу. Немножечко ретировались, отступили, после чего вернулись. И начался еще один файт, который уже будет, по сути, финальным и прям действительно решающим. После него, после таких побоев, не встают. Не, все, посмотри. Ульта дамажит просто миллиарды. Минус 3. Буквально за пару кнопок. О май гаднес. О май гаш. Ну, конечно, больно. Все равно прилетает от вражеской альтушки, но ничего. Терпим, терпим, хилимся, живем. И дотерпели до победы. Гуида посмотрим на финальную статистику. Словили MVP, больше всего урона игрокам. Серия убийств 18-17 финальный счет. 20 тысяч, кстати, нахилил сам себе. Это буквально за счет щита и за счет вампирика. Все, народ, на этом видео завершаю. Всем удачи, всем прогрессии, всем на сегодня. Пока.